Здравствуйте, друзья! Разговоры о смене спортивного гражданства танцевальной пары зазвучали с новой силой. Российские фигуристы Диана Дэвис и Глеб Смолкин поженились в Неваде, США, 18 марта 2022 года. Напомню, танцевальная пара Дэвис-Смолкин на международных соревнованиях представляет сборную России. Например, на прошедшей Олимпиаде в Пекине фигуристы заняли 14 место. Однако под конец сезона 2021-2022 в прессе появились разговоры, что фигуристы собираются поменять спортивное гражданство на США. Тогда Диана написала в своей социальной сети: «Какие интересные новости мы про себя узнаем», — написала Дэвис. Почему же информация о браке спортсменов так всколыхнула фигурное сообщество? Для того, чтобы танцевальная пара могла представлять Соединенные Штаты Америки на международных стартах, вплоть до чемпионата мира, необходимо, чтобы один из партнеров был гражданином США. А как известно, Диана родилась в Америке и имеет соответствующее гражданство. Однако для того, чтобы представлять страну на Олимпийских играх, необходимо наличие американского гражданства у обоих фигуристов. И вот как раз брак является одним из возможных способов натурализации. Более того, портал The Skating Lesson опубликовал информацию, что Дэвис и Смолкин 30 июня должны пройти просмотр в Федерации фигурного катания США. Хотя я бы не стала особо доверять этому источнику, уж больно много непроверенной информации они публикуют. Отец Глеба, актер Борис Смолкин, назвал подобный разговор обычной желтой прессой, а пресс-атташе Федерации фигурного катания России Ольга Ермольна отказалась комментировать возможную смену спортивного гражданства фигуристов. «Информацию от блогеров не комментируем», рассказала Ермольна в интервью «Эрспорт». Генеральный директор Федерации фигурного катания Александр Коган назвал данную информацию бредом. Татьяна Тарасова считает разговоры о смене спортивного гражданства пары неправдой, так как об этом нигде не было объявлено, а спортсмены не давали интервью. Однако тон многих других специалистов, которые ранее высказывались по данной теме, несколько сменился. Президент самбо-70 Ринат Лайшев так прокомментировал возможное выступление танцевальной пары за другую федерацию. Других причин, по которым Этери Тутберидзе задерживается в США, нет. Это право ребят выступать за другую федерацию. Ради бога, пусть выступают. Они могут показывать все мастерство где угодно, и все равно будут послами российских идей, мыслей нашей сборной команды, нашей страны. Я абсолютно спокойно отношусь к решению ребят соревноваться за другую федерацию, рассказал Лайшев в интервью чемпионату. А тренер Александр Жулин заявил, что дыма без огня не бывает. Лично я бы не стала делать таких скоропостижных выводов. Не стоит забывать, что Диана родилась в США и большую часть времени проводит именно там. Более того, и тренер пары работает в Америке. То, что информацию о свадьбе фигуристов публично не публиковали, это личное дело каждого. Далеко не все спортсмены любят допускать общественность в свою личную жизнь. Я совершенно не верю, что Диана и Глеб ради карьеры будут ставить штамп в паспорте. Очевидно, женились они по любви. Хотя, конечно, это не мешает совместить приятное с полезным. А пока, думаю, стоит дождаться комментариев от самих спортсменов.